А вы знаете, что существует кашлевой этикет? Да-да, кашлять тоже следует правильно. Я врач-пульмонолог, сейчас расскажу. Респираторные вирусы распространяются воздушно-капельным путем. Мы кашляя прикрываем рот рукой, но часто делаем это ладонью. Затем трогаем ручки двери, руки других людей, посторонние предметы, тем самым помогая распространяться вирусу. Кашлять следует в локоть, вот так. Если же вы кашляете в ладонь или салфетку, затем необходимо помыть руки с мылом. Подписывайся на свои страницы, я рассказываю про медицину и здоровье дыхательных путей.